Міжнародний гуманітарний університет давно відомий тим, що студентів тут навчають найбільш затребуваним сучасним професіям. Нові спеціальності в університеті відкриваються практично щороку. У поточному навчальному році на кафедрі кіно і телебачення факультету мистецтв і дизайну був здійснений перший набір студентів за спеціальностями естрадно-джазовий вокал і артист музичного театру мюзикла. Сергей Васильевич, видите, он рискнул великолепно. Я, сколько себя помню, Одесса всегда мечтала иметь какой-то высший вуз такого направления театрального и направления искусства. И вот он рискнул, и это получилось. И получилось очень хорошо, потому что мы все-таки представляем искусство как бы сборное такое, скажем, у нас и дизайн, у нас и кино, и телевидение, у нас и театр, вот эти музыкальные сейчас начинается. Мы будем, естественно, будем увеличивать, наверное, количество кафедр со временем, может быть, станем институтом кино и телевидения или театра. Никто не мог это вот такое направление у себя открыть, кроме Сергея Васильевича. Це перший в Одесі навчальний заклад, де можна здобути вищу освіту за даними спеціальностями. Серед викладачів дисциплін – професіонали з великим досвідом роботи, заслужені діячі мистецтв. Зокрема, навчає студентів народний артист України Георгій Делієв. Я очень рада, очень профессиональные преподаватели. Есть такие профессионалы, преподавали как Делиев. Все очень классно, очень дружный коллектив. Мы делали очень интересно, мне понравилось. У нас Делиев вел, получается, как в замедленных съемках. Мы двигались, мы вникали в это все. Нам нужно было полностью очутиться там. Мы должны были проникнуться и вот делать все максимально медленно. Это было очень необычно и как-то понравилось. На відділення естрадно-джазовий вокал приймають студентів як таких, що мають базову музичну освіту, так і дипломи бакалаврів. Випускники естрадного відділення Одеського коледжу мистецтв мають можливість вступити відразу на третій курс. Концертна практика є частиною навчального плану студентів кафедри кіно і телебачення Міжнародного гуманітарного університету. Так, в кінці навчального семестру студенти організували звітний концерт, на якому продемонстрували свої таланти. Ранее, будучи в колледже, мы все музыканты задумывались о получении высшего образования, и, к сожалению, такой возможности именно у нас в городе не было. Сейчас, к счастью, для всех абитуриентов такая возможность появилась. На высочайшем уровне с высококвалифицированными педагогами получить это высшее образование именно у нас в городе. А наши педагоги, естественно, помогут и дадут возможность развить свой талант и музыкальные способности. Я хочу сказать, что на этой специальности артист-вокалиста мы изучаем такие направления, как постановка речи, постановка голоса, различные техники вокала, изучение эстрадного вокала на основе джазовой музыки, а конкретно это джазовые стили, такие как босса-нова, джазовый стандарт, блюз, баллада. И все это в совокупности поможет стать настоящим профессионалом своего дела, я считаю. Надалі планується провести цілу серію джазових концертів, задіюючи кращі концертні майданчики міста. А вже з 1 лютого на кафедрі розпочинається підготовка до вступної кампанії 2020. Молоді і талантливі молоді люди вже з 1 февраля можуть здати творчий конкурс, що дозволить определитися з вибором будущей професії, а іменно преподаватель вокала, исполнитель эстрадно-джазового направления и актер музыкального театра. Мы являемся практически единственными, кто дает образование в этой области, во всем регионе Одесской области. В Міжнародному гуманітарному університеті чекають на талановиту молодь. В стінах цього вишу юнакам і дівчатам допоможуть розвинути всі здібності.